Какие есть типы банных печей по материалу их изготовления? В основе своей для изготовления банных печей применяется три основных материала. Самые недорогие печи — это печи из конструкционных сталей марки Сталь 3, ПС, СП или, например, 09 Г2С. Как правило, толщина этой стали варьируется в пределах 4-6 мм в основе изготовления топки банной печи. Следующий материал, применяемый для изготовления, это нержавеющие легированные стали. Там толщина стали варьируется в среднем от 2 до 4 мм. Ну, отдельные модификации для коммерческого использования и больше по толщине. И, соответственно, одни из самых дорогих, и в том числе одни из самых ресурсных печей, это печи, изготовленные из чугуна. Обычный серый чугун или так называемый хромистый чугун, имеющий еще большую ресурсность и, соответственно, термическую прочность. На нашем канале вы найдете много полезных видео. Обязательно подписывайтесь и переходите к нам в магазин. С вами был торговый дом Прометей.